Всем доброго времени суток. У нас сегодня метет целый день просто. Дороги абсолютно нигде не чищены. Но прогулки с четвероногим другом никто не отменял. Мухтар. Ну, Мухтар. Вот мы гуляем. Уже темно. Практически ничего не видно. А время даже нет еще 5 часов. Всем хорошего настроения в любую погоду. Всем пока-пока. Ну что, кто ко мне на фитнес бесплатный? Приходите.